Я вам клянусь, вы на видео видели, чайник в костер положил? Просто вот так с Пашей час на него смотрим, и я его потом рукой оттуда достал, он холодный. Я не могу, прикиньте, блядь, вот так стоит чайник, вообще не нагрелся. Как это так, блядь? И, короче, блядь, стучаться в дверь. Я такой, слава богу, здесь кто-то есть. Открываю дверь, стоит дед пыльный, блядь, просто пыльный дед, блядь. И такой, no fire, no fire, no fire. Блядь, нет, говорит, костру. До 10 часов, говорит, костер можно.